С нами воля, <реш> козацкая сила, козацкий дух и перемога. С нами вера, с нами Бог, с нами воля, козацкая сила, козацкий дух и перемога. работает вот. А вот, еще я. чтобы эта антенна у тебя что-то как-то связь дальше посылал у нас здесь тоже маленькая птичка для тебя ага. вот Это, что я пожалуйста вот Это и меня, чтобы окей. у тебя хотела энергию чуть-чуть и потерять тебе Домовый. Вот. Мы специально заказывали одну специальную антенну. К сожалению, этот раз мы не могли его привести сами, потому что это берет чуть-чуть время. И поэтому мы маленькую шутку сделали, чтобы показывать антенну. А, вот, может быть пару слов, для чего вы используете это и как это поможет, чтобы наши спонсоры, кто это как-то поддерживает, ставят эти деньги, чтобы они знали, для чего это. Так, звичайно, чиросисты. На русском, пожалуйста. А для чего мы просили ребят передать нам... Это не антенна, это станция. Да? То есть это станция, которая ä, помогает нам ä, запускать наши FPV-дроны дальше, качественнее и более точнее бить. Почему? Потому что без этой антенны... Ну, давайте ä, так. Нет, Разница нет. горизонтов у нас, да, то есть нет. мы за пагорба не можем так точно подлетать к ворогу и бить его прямо в темечко, да, то есть мы бьем ему там где-то по ногам, где-то по бочине, а так мы сможем э, залетать прямо в, как то у нас, в дюрочку и попадать прямо в ворога, во врага нашего, да. Для этого э, Янус э, нам помог, дорощ... э, кстати, он сам предложил, да, что мы заказали одну станцию, э, опыт Януса, как оказался, шире нашего, да, потому что он ездит по всему фронту. Он говорит, ребята, вот есть такая станция, давайте я вам предложу эту. Дюк посмотрел, все наши, я скажу, руки, мозг и вдохновение бы И выбрали эту станцию, за что большое спасибо. Мне что. Это радость вас помогать, чтобы лучше побить этого врага. Слава Украину! Героям слава! 本当に。<laughs> <laughs>